Ты здесь. Это. Это. Сладушки продавай, ма. Держи. Небольшого надо покормить. Потрогай, дави. О, какие мягкие. Да, хороший. Мягкий. Хороший. Держи. Держи. Держи на ладошку положи. За рога погладь. Он как собачка меховая. Да, может заносить за рога. Заносить. Смотри, он тебя близит. Держи, корми его. Куда я? Тебя не просто погладь.